Значит, да, начните с воды, пожалуйста. Сейчас уже поливать надо. По воде? Да, самое главное, когда вода Объясняю. Значит, зимой МПЗ предписали сделать третье кольцо безопасности вокруг завода, как вокруг стратегического объекта. В результате чего они наняли московскую компанию, которая зимой завезла двухметровый и насыпала вдоль забора двухметровый слой песка высотой я имею метров 5 или 7 шириной и воздвигли там третий, третий забор с колючей проволокой в результате чего тот вентиль, который был у нас возле завода наш вентиль, который запитывает наше садоводство оказался в этой зоне и они его засыпали и они его засыпали. В результате чего? Когда я вызвал представителя завода, туда пришел, это увидел вообще вообще, вызвал представителя, представителя завода, он говорит, а я вообще не в курсах, что вы с вами так сделали здесь. Я говорю, как, как так? Они говорят, ну вот так. Я говорю, а кто это сделал? А это не мы сделали, это наш подрядчик, подрядчик Московская организация. Дорожная. Я говорю, здрасте, ваша тетя, приехали. Говорю, чего, чего теперь мне делать? Он говорит, ну типа того, что попробуйте вот отрыть. И дальше этот самый. Но переносить этот наш вентиль, счетчик, нам надо от забора, от этой зоны безопасности. В результате чего? Значит, я ходил и а, определился с одной организацией. Долго пытались этот самый долго пытались этот самый, они 4 числа туда приехали, посмотрели, значит, составили, вызвали сметчика, да, да, составили смету на 35 тысяч рублей, потому что там кран нужно привлекать и так далее. Значит, 10 числа сварщики, бригада сварщиков от них приезжает и должны теоретически нам это все вырезать и переставить на другое место. После этого мы сможем осуществить пробный пуск и там уже по ситуации, как, ну, а когда, когда, это будет? Вопрос, я же говорю, 10 -го числа. Сварщики у них приезжают. Понимаете? Да. Вопрос. А вот эти 35 тысяч, из какого кармана будут? Они же все сделали неправильно, пусть они и отвечают за это. Вы за благовременный... дует... дует... Какие у вас отношения у садоводства с нефтесновым, с нефтеперерабатывающим нефти... нефти... заводом? Нам они нам дают воду Значит у вас есть договор, что они перекрывают все, вы оплачиваете заводу им? Еще раз говорю, они пришли, пришли... И... когда я разговаривал с представителем завода, да, он сказал, что это не мы, мы сами не в курсе этого дела

Когда у нас будет официальная бумага о том, что счет, что мы его закрыли, оплатили, тогда можно кому-то что-то обращаться. Понимаете? А сейчас это все только бла-бла. И не больше того. Так, смотрим, господа, как наша труба устроена около НПЗ. Слева у нас забор МПЗ. Видите, как он говорил, там 2 метра сверху докопали, да? Ну, вот от вентиля до верха, наверное, сантиметров 20. Ну, ну 30 там, да? Ну, максимум 50. Ну не 2 метра, как он говорил. За 35 тысяч, что подкапывать. Ну, Так. Ну да, здесь не видно, что копали только что. Ведь не дождя, конечно, сегодня... дождя вода... же сегодня не было? Была вода стекала. Дождь, Дождь когда был? Даже если поливал. Да. Ну да. То есть, видимо, проблема, что в другом получается. скажите пожалуйста вот вентиль вот этот вот вентиль он давно закопан -то? ну вернее он не закопан а откопан он был вообще закопан Нет, не было. было закопано он так сверху и стоял так сверху и стоял просто нам сказали что ну, он был закопан на 2 метра высотой вот как труба идет так и так и все и было да ясно спасибо а что тут делать то собирается пограничную зону полосы делать на рыбу дерево Ладно, спасибо. Вот сегодня уже тут кто-то что-то покопал. Вот. Кто-то что-то покопал. Ну как видите, вот трава. То есть она, если бы была закопана, она была бы вся в песке. А тут... Вот, видите, в траве нет следов песка. Это еще одно доказательство, что, что вентиль не был закопан. Видите, следы, э, следы от э, воды. То есть дожди у нас были до праздников. До праздников. Вот. До праздников. То есть это было все в таком состоянии до праздников. То есть люди, люди, садоводы. Могли спокойно быть с водой все праздники. Вот этот вентиль просто можно было подойти и повернуть. И все бы были с водой. Почему этого не сделано? Это большой вопрос. А то, что он закопан и за 35 тысяч якобы тут что-то откапывать хотят, это большой вопрос. Если даже, предположим, эту, этот вентиль надо перенести чуть дальше, то есть вырезать кусок трубы и дальше переварить, то явно это стоит не 35 тысяч. Ну, в общем, одна очередная ложь. Так что вот садоводы. Вот это НПЗ.